Еще, когда убираешься вдоль стен, заметно, что у него остается небольшая слепая зона. У него такая конструкция щетки, что по краям она закрыта, там идут пластиковые пластины, и, соответственно, они как раз и не дают ему пройтись вровень со стеной, и образуется вот этот вот небольшой зазор. Ну, с одной стороны, это, наверное, особенность многих таких вертикальных моющих пылесосов, а с другой, ну, это вот такая вот черта, которую нужно учитывать. Зато у него есть подсветка, мне кажется, это такая интересная фишка, потому что она встречается далеко не во всех вертикальных моющих пылесосах, а здесь она есть. Во время уборки вы можете подсвечивать путь перед собой, лучше видно грязь, пыль, ну и особенно это эффектно смотрится по вечерам, когда нет света, и у вас такая вот декоративная подсветка добавляет иллюминацию и украшает процесс уборки.